Феномен Вольфа Мессинга. Прочесть тебя без слов. Мессинг — это человек, читавший мысли и предсказывающий будущее. Это реальный персонаж в нашей жизни, бывший. Он входил в сознание других без слов, влияя на выбор и действия. Феномен ли это? Или результат тренировки ума? Давайте попробуем. Садитесь перед зеркалом. Запомните, это упражнение сделаете попозже. Смотрите себе в глаза 1 минуту, не отводя взгляда. И произносите мысленно: «Я понимаю без слов, я чувствую скрытое». Это активирует интуитивный канал. Если вы пойдете дальше, еще и 3-й глаз увидите, но об этом уже в марафоне подробнее. Но если получится, это будет очень круто. Хотите больше узнать про такого рода ситхи, наши энергоспособности, заходите в Телеграм, все ссылки в профиле, берите материалы, растите духовно, личностно, вообще будьте в добре и здоровья и мира вам.